завершения разговора попросите его. Да, прекрасно. Да, ну я уже... Патрульный сел автомобиль для оформления постановления за нарушение правил дорожного движения, вбил в планшет его данные для того, чтобы его посмотреть, проверить по базе розыск. Он увидел, что патрульный это делает, так как он находился в розыске по статье 146 Криминального кодекса Украины. Он подошел к нему, наставил на него пистолет и попросил отдать документы и отложить табельное оружие патрульного полицейского. Патрульный отказался откладывать табельное оружие, и он его застрелил, табельное оружие завладел. Также он открыл огонь по напарнику и по девочке патрульного полицейского. Одразу після даної події було введено план «Сирена» по місту Дніпро. Наразі приймаються всі необхідні заходи для того, щоб встановити місце знаходження водія та автомобіля. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Кваліфікація буде чуть пізніше.